Всем привет! Сегодня мы и будем проходить игру Метель. Начинаем игру, проходим первую главу. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел. Продолжаем. Думал, как бы поскорее. Так, забираемся. Берем сразу отмычку. Нужно выбираться отсюда. Так. Посмотрим, что здесь. Здесь ничего. Так. Так. Прямо вот так разбираем. Что это за шум? Так, Нужно поскорее вернуться в клетку. Так, и лентой. Быстренько бежим в комнату. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Так. Подписывайтесь на канал. Так, погоди-ка. Так. Что-то здесь не так. Все здесь так. Видимо, показалось. Так. Давай. Так, вылезаем. Так, код. 6, 7, 5, 2. Так. 6, 5, 2. Так. Откроем дверь. Быстренько побежали. Так. О. Гвоздодер. Угу. Рукоятка. Так. Так, откручиваем. Идем, сделаем кирку. Так. Что-то нужно найти. Понял. Твою же мать! Что это за шум? Надо пойти выключить. Так. Фух. Буду в следующем ролике снимать вторую главу. Так. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Угу. Видимо, показалось. Фух. Цепочка.
Он нам должен принести отвертку. Так, как бы сделать шум? Угу. Блин, ты где? Он должен принести. Кто это там шумит? Так. Может, он принесет. О, несет. Ага. Погоди-ка. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Так. Так, посмотрим, что он нам там принес. Так, отверточка. Я знаю, для чего она нужна. Угу. Так, посмотрим, что здесь есть. Оп, оп. Оп. Болторез. Вот здесь рычаг. Так. Угу. Так, пошлите искать доску. Так, дверной засов. Так, включаем 220 вольт. Лифт. Включить. Нет. Кто это там шумит? Давай, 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 быстрее. Давай, давай, быстрее. Угу. А ну, живо открывай дверь. Так, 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 так. Все, пока, маньяк. Пока. Ага! Где Ба. ты, черт возьми? Ладно, надо выбираться. Будь ты проклят! Угу, сам быстро будет. Так, идем. Все, всем пока. Мы закончили первую главу. Все, всем пока. Следующее видео будет скоро, через 1 день.